Malta i auscultacie serca. Вот у нас грудная клетка и точки, где мы поставим стетоскоп, чтобы услышать сердце. И у нас межреберные пространства. Вот это первое, второе и так далее. М – митральный клапан. А – аортальный клапан. Л – клапан легочного ствола. Т – трикуспидальный клапан. А – аортальный клапан или точка эрба – это дополнительная точка.